Добрый день. Хочу представить вам фен Interscol F2000, который прослужил у меня более 2 лет. Первое, про что хочу сказать, это провод. Провод на этом устройстве термоустойчивый и с добавлением пластифицирующих добавок. Он мягкий и прочный. Следов оплавления на проводе нет. Корпус фена качественный, рукоятка имеет прорезиновые вставки. Корпус выполнен из жаропрочного полимерного состава. На корпусе имеется 2 регулировочных выключателя. То есть плавной регулировки температуры и непосредственно включение, продувка холодным воздухом. Второе положение с возможностью с регулировкой и третье положение. Фен осуществляет подачу воздуха от 300 до 600 литров в минуту с температурой от 0 до 600 градусов. И теперь мы посмотрим, что же там внутри. Аккуратно разбираем корпус. При разборке фена вам нужна всего-навсего одна отвертка. Все разбирается без всяких проблем и элементарно просто. Внутри корпуса есть крепление, которое для надежной фиксации кабеля, а также ферритовое кольцо, которое служит фильтром для помех. Выключатель этого фена имеет 4 положения. Одно положение, когда все выключено, и 3 рабочих. Выключатель этого фена работает все это время без заеданий и в работе отличается повышенной надежностью. То есть это слышно, вот, когда я уже им перемещаю, то есть звук его очень хороший и включение контактов надежное. Вся разводка фена сделана проводом увеличенного сечения для обеспечения надежности и исключения всяких нагревов и других неприятных факторов. На плате установлен конденсатор, который служит для гашения помех и более стабильной работы всех элементов системы. На фене установлена плата, которая отвечает за всю работу всего устройства. То есть здесь установлен регулировочный резистор, который регулирует температуру нагревательного элемента и скорость подачи воздуха. То есть отдельно хочу отметить мощный радиатор охлаждения тиристора, который управляет напряжением, которое подходит на нагревательный элемент фена, а также скоростью работы моторчика. Для обеспечения устойчивой работы двигателя и уменьшения помех здесь установлены помехозащищающие конденсаторы. Вот они в наличии. Провода этого нагревательного элемента имеют специальную термоизоляцию, которая защищает ее от внешних температур и предотвращает оплавление корпуса. Вот мы их видим. Корпус нагревательного элемента фена соединен с общим корпусом через термоизолирующую шайбу. Корпус и сопла нагревательного элемента выполнены из нержавеющей стали. Сам нагревательный элемент керамический. В процессе работы сопла изменила свой цвет. В целом феном доволен и считаю эту модель фена Interscol лучшей в данной ценовой категории.